Дышите, не дышите. Как проявляется ночное апноэ? Поскольку физиологически во время сна мускулатура наша полностью расслабляется максимально, то и, собственно говоря, тонус, который удерживает верхние дыхательные пути в нормальном, достаточном для прохождения в воздухе с просвете, он также спадается. Фактически бывает иногда, что он спадается полностью, и человек на это время замирает, как бы не дышит. Одна из причин такого нарушения сна – избыточный вес. Лишние килограммы давят на дыхательные пути, усиливая сжатие гортани. Этот тип апноэ называют обструктивным. Если же вес в норме, а дыхание во сне при этом прерывистое, речь идет о центральном апноэ. Нарушения в этом случае связаны со снижением чувствительности дыхательного центра к СО2. Так как сам больной спит, то остановок дыхания не замечает, но современная медицина предлагает сразу несколько методов диагностики, причем показания можно снимать даже в домашних условиях. Датчик, расположенный в ремне, фиксирует движение грудной клетки. Вот этот резиновый датчик фиксирует уровень кислорода, то есть гипоксию и частоту сердечных сокращений. Благо сегодня в столице работают специалисты, которые могут помочь всем и вовремя видеть добрые сны.